Друзья, уж сколько сот лет люди внимают песни, и не стареет тема, и не подвластна времени. Меняются ритмы, стили, но главное остается неизменным говорить с людьми языком настоящей музыки. Такая музыка прозвучит сегодня в нашем концерте. Радуйся, русская земля, ликуй и веселись, да утвердится слава Петра в Европе. Петровский кант. Радуйся, Роска земли. Светлой юности закружится, то пробуждением радостной весны. Божественная муза ясноокая, ты воспоешь и солнце, и зарю. И вновь я шепчу в небеса высокие, о Господи, тебя благодарю. Хвалите имя Господне, солистка Светлана Суханова. Oh,
Дева Пресвятая, Ты, Матерь, росшая креста, страницы Библии читаю, Ты смотришь на меня с листа. О, подвиг Матери Священной, о, вера дивная Твоя, с Тобой колено преклоненно беседую молитвой. Yeah.
зовут в те дали, где память трудно воскресить, и радость, и печали. То в детство песня позовет, то в юность удалую, то в бой последний поведет, в атаку штыковую. Где обожженная земля под сапогом пылится, где крик печальный журавля и поле колосится. Пусть ты не сопки, пучи закрыто стол.
Раздаются серенады, песни, полные любви. Я вновь под балконом твоим, печальные струны мои, тебе посылают свой звон, так и выйдешь скорей на балкон. Серенада из оперы «Перская красавица», солист Евгений Рудой. Красив, свод неба от лавы.